Буквально сегодня после 24.00 на дежурную часть Центрального отдела полиции поступило сообщение о том, что во время ночного обстрела из тяжелого вооружения было повреждено два дома поселки Виноградная, а также был поврежден газопровод. На место происшествия выехала газовая служба, выехали сотрудники полиции, представители МЧС и медики. Также приехали представители коммунальных служб. Во время выезда на место происшествия было установлено, что действительно был поврежден один дом по улице Советской в поселке Виноградной и один дом в садоводческом товариществе при Азове по улице Нижней. Если говорить о повреждении дома по улице Советской, то мы можем сказать следующее о том, что действительно в огороде была обнаружена воронка. Пострадал не только этот дом, но пострадало еще два соседских дома. Осколками были посечены крыша и стены, а также было в итоге выбито порядка 20 окон. Жители данных домов не пострадали. Если говорить о повреждениях жилого дома по улице Нижней в Садоводческом э, товариществе при Азове, то мы можем сказать о том, что здесь э, пострадали две летние хозяйственные постройки. Осколками были пробиты крыша и стены дома, повреждено четыре окна, а также были повреждена мебель, которая находилась внутри дома, и другие предметы, которые также находились внутри этого дома. И также была повреждена линия электропередачи. На месте работают сотрудники полиции, на месте работают коммунальные службы. Но в настоящее время сотрудники полиции докладывают о том, что еще пострадал по улице Нижней, также было повреждено еще здание. Также могу добавить о том, что сегодня подвергся обстрелу контрольно-пропускной пункт въезда-выезда Пищевик, где также пострадали жилые дома. Ведомости по данным происшествия внесены в единый реестр досудебных расследований и квалифицируется как статья 258, часть 1 Уголовного кодекса Украины, террористический акт. И взорвалась, ну конечно, взрыв был сильный и мощный. И дело в том, что вы ж видите, как пострадали дома и все, что земля содрогалась. А вы спали, просто. да? Да, я же вот мой дом, вот я спала, а вот через провулок вот взорвалась, ну сколько тут метров, может 300-500 от меня. И это ж Представьте, какая была взрыв волна. Ну тут люди даже здесь не пострадали. Ну я открыла окна на проветре, у меня тут пронесло. А у людей же повылетали и шипки, и окна, и крыша, и это все. А сколько длился приблизительно обстрел? Было сильных, больших, ну таких вот мощных, три. А эти были как вдалеке как-то вот, ну, не, не такой вот, а три было вот рядом вот вот так, и так вот как-то туда.